Итак, здорово, бандиты! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Слава. И сейчас я хочу сделать такой небольшой обзор на свой мотоцикл Forte FT200 GY C5B. Если я не ошибаюсь, вот такое вот у него название. Вот. И рассказать, в принципе, стоит его брать, не стоит его брать. То есть какой-то мини-отзыв оставить о этом мотоцикле. К слову, проехал я на нем 2100 километров, пробег небольшой, но определенное мнение у меня уже сложилось по поводу этого мотоцикла, поэтому усаживайтесь поудобнее, заваривайте чаек и погнали. Итак, ребятки, давайте сначала по порядку начнем с колес. Колеса на этом мотоцикле установлены 18 сзади, 21 спереди диаметр. А резина, можно сказать, что двойного назначения. То есть она подходит как для езды по асфальту, так она и подходит еще и к тому же по грунту. По твердому грунту она подходит в принципе. Итак, что касается заднего амортизатора. Задний амортизатор в принципе неплохой. Он без каких-либо регулировок жесткости, отбоя и всего вот этого. Он только регулируется по преднатягу пружины и крепится к маятнику напрямую без каких-либо прогрессий. От себя могу добавить, что в принципе амортизатор нормальный. Не особо сравнивать не с чем, поэтому типа норм. Но иногда на лежачих полицейских бывает подпрыгивает сильно. Не знаю почему так. Вот такая вот особенность. Передняя вилка у этого мотоцикла это вилка-перевертыш. Если брать стоковую вилку, вот такую же самую, то она очень была мягкая лично у меня. На моем мотоцикле очень была мягкая, и мне пришлось поменять масло, залить другой вязкости и залить также его большее количество, нежели его там было. Его там было миллилитров 300, где-то на оба пера, а я залил где-то по 300 в каждое, где-то так, или 400, вот я уже не помню, это было в том году, но короче, сделал себе пожестче, и в принципе меня устраивает это уже. Давайте я вам покажу, во-первых, посадку. Вот. Вот у нас посадка. У нас нога стоит на подножке. Также нога идеально, то есть, ну, я не знаю, лично вот у меня с моим ростом нога идеально сюда вот становится как бы вот в эту вот канавку, можно сказать так, там где пластик. То есть ты вот сидишь вообще, ну, то есть по факту отлично сидишь. Плюс сиденье достаточно толстое и мягкое относительно других китайских мотоциклов, того же Forte CBA 250. Там сидушка идет очень тонкая, но там этот мотоцикл, мне кажется, больше подходит для езды как раз таки по бездорожью, такого light enduro уже. Это больше все-таки городской мотоцикл. Так, ну что, давайте запустим данный аппарат, послушайте, как он звучит, да и в принципе оцените. Вот она. За счет того, что установлен нестандартный глушитель, звук намного приятнее и более басистый, так сказать. Если вот так вот закрываешь, то мотор немножко там цокотят клапана, но для этого мотора нижневального это в принципе нормально. Лучше хай они будут немножко свободные, нежели зажаты. Вот. Как-то так. Сейчас немножко погазую. То есть вот. Вот так вот он звучит. Работает стабильно, холостые держит идеально. В принципе, что еще сказать? По карбюратору. Кстати, по карбюратору самый стандартный карбюратор PZ30, типа копия. Самый простой, можно сказать,
я даже не знаю, что о нем сказать. То есть мотоцикл ездит, карбюратор не подводит, да нет, вроде бы. Возможно, надо будет, возможно, нужно будет как-то его отрегулировать, но поскольку мотоцикл и так неплохо едет относительно, то даже трогать его не буду. Просто, знаете, обычный самый стандартный карбюратор установлен. Вообще никаких нету наворотов и никаких вроде бы проблем с ним тоже нету. Сразу давайте по тормозам. Тормоза спереди дисковые, суппорт двухпоршневой. Передних тормозов их хватает идеально. Тормозит мотоцикл отлично на самом деле, типа. Мне нравится. Что касаемо заднего тормоза, сзади стоит однопоршневой суппорт, дисковый тормоз то же самое. Но задние тормоза менее эффективные, не знаю. У меня они какие-то такие вяленькие, я бы сказал. Сколько я бы не игрался с регулировкой и настройкой, не получается у меня никак сделать его. Возможно, тут можно заменить сам суппорт на какой-то двухпоршневой, либо еще какой-то японский может поставить, либо от другой модели. То есть особо не заморачивался, тормоза работают в принципе неплохо. Ну и так, финалочка, ребят. По данному мотоциклу что хочу сказать. Этот мотоцикл идеально подойдет для людей, у которых есть огромное желание ездить на мотоцикле, но нету большого количества денег, но они очень сильно хотят кататься, ездить, учиться. Это прям идеальный вариант, ребят. Если у вас душа и сердце лежит к этому, к мототехнике, к чему-то новому, то это идеальный вариант на самом деле за небольшие деньги. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Славка. Всем удачи, хорошего настроения и покедова.